Привет! К нам на ремонт приехал автомобиль Kia Rio 3 со стуками в передней части. В ходе диагностики мы обнаружили полностью убитые втулки стабилизатора, косточки стабилизатора по передней части автомобиля. Также мы обнаружили отслоившийся СВМ-блок на переднем рычаге. Это может быть из-за неправильной установки данного СВМ-блока, либо из-за времени, либо может быть из-за наших прекрасных дорог. Также в дальнейшей диагностике были обнаружены отслоившиеся СВМ-блоки задней балки. Мы это все прекрасно устранили, все заменили, дали рекомендацию по поводу тормозной системы. Клиент записался на следующий день, так как мы ехать надо. В принципе, все устранили, клиент остался доволен. Все, всем пока. Контакты и как с нами связаться будет в первом закрепленном комментарии.